по-волчьи выйти ощряться с подручной для иных из нас, чем человеком оставаться. Порой над пропастью скользить, сносить беду и горе молча, достоинство свое хранить трудней, чем жить и выть по-волчьи. Среди дворцов, среди холоп на свете и слова участия порой слетают с наших губ, порой рвется вой из пастей. Поводок их не перейми, хоть и с волками жить случится, а если ты живешь среди людей, ты бойся в волка превратиться.